Не пришлось воевать под Москвой, пришлось воевать и при освобождении Украины. Сегодня трудные времена для Украины. К сожалению, мы потеряли много, много потеряли и в экономике, и в других видах нашей жизни. Сейчас народ бедствует. Война, никому не нужная, никому не нужная война, которая должна быть быстрее окончена. Нам надо мир, для того, чтобы возродить Украину. Вы помните слова знаменитой песни? Айс на крыше, айс на крыше, мир на земле. Дай Бог. Від цього особового складу Національної гвардії дозвольте вам подякувати за ваші мужні героїчні вчинки, а загинув щем світла пам'ять. Від себе особисто ми бажаємо мирного неба над головою, міцного здоров'я і та ж ситуація, яка склалась в нашій країні, щоб вирішилася тільки мирним шляхом. 何